Каждый пилот хоть раз испытал или испытает, что такое снежный вихрь. Заснеженная площадка. Утром выпал свежий снег. Уже винты достают его. Видимость становится все хуже. Ориентировка затруднена и скоро исчезает совсем. Помогают работать только опыт, приборы, да еще интуиция. В ситуациях, связанных со снежным вихрем, происходит множество авиапроисшествий. Потеря ориентиров, излишняя самоуверенность экипажа, неясная обстановка по приборам, неумение быстро переключиться на работу по ним приводят к значительным материальным потерям и человеческим жертвам. Ухудшение видимости происходит и тогда, когда вместо снега на площадке масса пыли или песка. При низких температурах в результате работы двигателей образуется плотный конденсационный туман. При этом видимость исчезает полностью, и раздуть такой туман невозможно. Во всех случаях потери контакта с землей экипажу становится неясным пространственное положение машины. Возникает иллюзия смещения, когда его нет, или, наоборот, иллюзия неподвижности, когда в действительности смещение есть. Экипаж должен представлять себе, как образуется снежный вихрь и как он влияет на исход полета. В соответствии с этим действовать в конкретных обстоятельствах. Размер и плотность вихря зависят от состояния снежного покрова, типа вертолета и, конечно, от погоды. Снег отрывается от земли и создает зону ограниченной видимости. Различают три типа вихря. Слабый, когда за пределами его зоны всегда видна линия горизонта и наземные ориентиры. Средний, когда видимость возникает только после непродолжительного раздувания. После обильного снегопада при низких температурах образуется сильный вихрь. Горизонтальная видимость сильно ограничена или отсутствует совсем. Наличие или отсутствие контакта с землей в зоне вихря имеет основное значение для принятия экипажем решения о возможности посадки или ухода на второй круг. Под винтами возникает воздушная подушка. Снежный вихрь отчетливо обозначает ее границы. На характер подушки и вихря влияют и особенности площадки. На такой снег утекает в сторону, вихрь теряет плотность, видимость улучшается. А на такой снег вторично затягивается потоком, и раздуть его невозможно. Расположение вихря и, следовательно, видимость зависят от встречного ветра. При сильном ветре воздушная подушка полностью смещается назад и не оказывает влияния на пилотирование. Возможность работы в условиях снежного вихря должна учитываться экипажем заранее. Необходимо четко определиться со взлетной массой машины. От этого зависит, как вы будете взлетать, с коротким пробегом или по вертолетному. Руление производят только при условиях видимости ориентира. Если из-за снежного вихря видимость становится хуже, вертолет останавливают и продолжают движение только после ее улучшения.
Для определения взлетной массы и для проверки путевого, продольного и поперечного управления необходимо произвести зависание. После этого вертолет приземляют и ждут улучшения видимости. Затем набирают горизонтальную скорость до 40-50 км в час. Направление разбега определяется по указателю курса и ориентирам на Земле. Взлет с разбегом возможен при любом вихре. Отрыв от Земли происходит после прохождения вихря. Самый рациональный способ посадки тоже с пробегом. Он позволяет избежать пилотирования в снежном вихре до момента приземления и при любой допустимой загрузке и интенсивности вихря. Однако требует подготовленной взлетно-посадочной полосы. При посадке, в случае ухудшения горизонтальной видимости, необходимо немедленно увеличить скорость и уйти на второй круг. При вторичном заходе скорость должна быть на 5-10 км больше, чем в первый раз. Иногда состояние площадки не позволяет совершить взлет и посадку с пробегом. В таких случаях их производят по вертолетному. Перед взлетом, при введении правой коррекции, необходимо проработать на Земле для того, чтобы стали просматриваться ориентиры. При зависании положение контролируется по ориентирам, расположенным непосредственно под вертолетом. Зависание облегчается при включении автопилота. Набор высоты производится ступенчато при условии постоянной видимости горизонта и ориентиров. Дальнейший набор высоты надо производить плавно, не допуская попадания в вихрь. При посадке по вертолетному снижение также производят ступенчато при постоянной горизонтальной и вертикальной видимости. Зависание происходит на высоте, когда видимость горизонта или ориентиров обеспечена. Когда видимости нет, снижение надо прекратить. Если попытка раздуть снег или пыль неудачна, надо, набирая высоту, уйти на второй круг или произвести посадку на другую площадку. Каждому хоть раз доведется испытать, что такое снежный вихрь. Отсутствие видимости, чувство внезапной потери пространственной ориентировки, неуверенности в себе. Это опасно. Помните, только строгое соблюдение рекомендаций руководств полетной эксплуатации способно дать гарантию безаварийности полетов в этих условиях. Пилот вертолета. Внимание! Снежный вихрь.